меня Помните, было видео, почему все так? Да, у меня тогда был всплеск эмоций, как всегда. А потом два видео с слайд-шоу. Слайд я надеюсь, они вам понравились. Я старалась в этих видео. Вот, я там видео, по-моему, слайд-шоу, когда вы рядом. Вот. Следующее слайд-шоу будет на, на, на ну, более грустную тему. Я вам не скажу на какую, это будет для вас сюрпризом. Сегодняшняя тема – мой личный дневник. Я помню, где мы остановились. У меня нету потеря памяти. Мы остановились на вот этом. Да, здесь было только вот это. Про тайну. Сейчас открою. Здесь написано Моя тайна и листик. Там написано, на самом деле у меня тайны нету. Если вы мне этому не верите и думаете, что я просто так говорю. Мне все равно. Потом я пишу, я тебя ненавижу. Почему? А потому что ты открыл тайну. Следующая страничка, это синхронное плавание. Вот. Синхронное плавание. Сейчас прочитаем. Привет, как ты знаешь, наверное. Как ты знаешь, ну, наверное знаешь. Я уже не занимаюсь гимнастикой, просто мне нельзя. Почему? Хех, неважно. Вода это для меня как лекарство, а плавать я не умею, сейчас учусь. Где-то после двух тренировок к нам пришел тренер, тренер по плаванию, но не по обычному, а по-синхронному. Она меня смотрела, проверяла, вертела туда-сюда. Потом отпустила, а маме сказала, что я подхожу, но нужно следить за растяжкой. Короче, ура! Меня взяли. Вот, короче, короче, ура, меня взяли. Ну, короче, это сокращенно, короче. Потом, почему у меня коры. Hi, сегодняшняя тема, это почему у меня каре? Вот мой ответ, слушай внимательно. Как ты знаешь, уже я бросила гимнастику, а каре хотела давно. И вот такой шанс, я ее бросила, и теперь можно сделать каре. У мамы есть парикмахер, она приезжает к нам на дом. Мама про попросила, чтобы она меня подстригла. Она это сделала, это было долго. Теперь я нас каре. Много лет я растила волосы, а теперь подстригла. Вот такая у меня история. Я написала, Каре это круто и модно. Вот. Кара, это круто и модно. Следующая страничка. Это гимназия номер 33. Сейчас прочитаю. Хаюшки, Вы уже поняли тему. Я хочу рассказать о том, как я поступала. Первый экзамен это русский язык. 2 июня я написала на 10. Второй экзамен это математика. 4 июня я написала на 8. Грустный шмолик. Ну, а третий экзамен, это Белъяс. Я написала на 9. В аттестате у меня был 9. Короче, всего было 54. Такой вот маленький. И вот. Короче, я поступила. Люблю писать. Потом узнаю имя своего парня. Вот. И здесь написано, э, там мало бумажек. Ну, кармашек и там имена. Там мало кармашек, да, как я уже сказала. А сегодня мы будем делать страничку на тему «Моя говорящая Анжела». В последнее время я в нее заигралась и хочу сделать страничку, посвященную моей говорящей Анжеле. Что-то мне подсказывает, что следующая будет страничка «Мой говорящий», да. Но, я написала на английском наверное ну ладно все давайте сейчас начнем угу. так как вы видите у меня появился телефончик и в нем мы должны найти и мы набираем Моя говорящая Анджела. Перейти. Вы, наверное, набрать для свисла. Моя говорящая Анже. Моя. Я вернусь, когда найду, наверное, фотографию. Ух, нашла я картиночку, но буду рисовать, как лох, как умею. Зайдите. что нам для этого понадобится? Нам понадобится... Ой, ой. Вот. Вы рассмотрели картинку. Она обыкновенная. Нам понадобится, короче, карандаш. Ой, я забыла написать. Даша, как сюда? Блин! Я боюсь! Пожалуйста, телефон! Не тупи! <laughs> Спокойно, Даша! В этом мире все хорошо. Как пишется My Talking Angela на английском? О, нашла. Все, нарисую и вернусь. Ой, ребята, короче, я передумала рисовать Анжелу, потому что посмотрите, что у меня получается. Там-то и дело, что ничего. Поэтому будем рисовать другое. Я давайте нарисуем. Ну, я это странички у нас не будет я их склею предлагаю что насчет того чтобы нарисовать по клеточкам его вы знаете я, наде я думаю надеюсь вы знаете такую игру вернусь сюда нарисую так, а вот наш шукуштукинцы. Я забыла, как его зовут. Теперь нам под... нужен снова карандаш. Да, карандаш голубой и черные цвета. Мы будем рисовать кристаллик. Так, вот уже вот здесь вот. А если не вместе, ради Бога, простите, что вы меня. Раз, ступенька, два ступенька, а три ступенька. Как это всего ступенек? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Одна клетка вверх. Еще три ступеньки. Я раз, и два и три. Потом сколько-то... Ого! Потом... Блин, не. иметь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять... Одиннадцать клеток. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Одиннадцать. Вниз. Раз, два, три. Идем вниз. Ветки, раз, только, два, три. Кружочек, О, господи. Я надеюсь, вам видно. Если нет, то ради бога, простите меня, я исправлюсь. Пам. Пам. Пам-пам. Так, хотите вы это увидеть или нет? Я не знаю. Честно скажу. Но художник из меня никакой. Я думаю, вы увидели мое произведение искусственное. Блин, а вот сейчас я хочу узнать, что значит рисовать мипоклеточком. Давай. Вернусь, когда все исправлю.